Едем на делянку вырубать лес. Что получится, увидеть потом. Всем привет! Вот наконец-то мы выписали делянку. Лес на корню. И уже за моей спиной, как вы видите, работают лесорубы, саларщики, мужики. И я приехал их сегодняшний день поснимать. Но, чтобы я им не мешал и видели они меня, я одену для безопасности жилет. Мало ли что. Яркий, чтобы мне было видно издалека. А тут пришибут еще ненароком. И вот так. Будем снимать видео камерой, экшн камерой GoPro Recam. По совету многих видеоблогеров приобрел себе такой жилет. Не жилет, а пояс для экшн камеры. Попробуем, что из этого получится. Это фото на память. Со штативом совсем. Ты не в ТикТоке? Нет. Нет. Это для... Сейчас я это дерево свалю, да потом это. Не, все сам давай. Я... Чего? Ну давай потом. Тебе же надо это. Я-то что, я каждый день это делаю. Надо туда. Дядя Володя. Мойтесь. Ловите. Что, потренируешься? Я пока посмотрю, понаблюдаю. Я тогда отдохну пока. Знаете, я скажу, как пилить. Немножко неправильно. Сначала горизонтальный подпил, под наклоном упиливаю. Горизонтальный пропил должен идти 30% от ствола дерева. Так. То есть ствол дерева 30% у тебя идет нижний подпил. Да, 30%. Да. Как оно было? Так. Так. Хрен его знает как, да? А потом под конус, не в центр? Потом, да, этот под конус, в центр не надо, это я тут когда тороплюсь, как бы я больше беру. То есть вот 30% у тебя должно идти. И где-то сантиметров 5-10 берешь с другой стороны высоты, то есть вот это расстояние, и подпиливаешь. И вот эта часть, она у тебя должна остаться. То есть тут дерево висело, я здесь сюда запилил, то есть это другая уже технология. Все, запилил, и
с этой стороны на сантиметров 5-10, 5-7 поднял выше и начинаешь пилить. И приблизительно ты доходишь вот до этой точки, что вот такая полоса у тебя осталась. И толкальщик, он уже в этот момент начинает толкать. Если ты перепилишь, дерево как бы перепилится, и оно может туда пойти, сюда пойти, куда угодно. За счет этого... Лучше не допилить. Да, не допилить. За счет этого, то есть, появляется направление дерева, то есть, которое, то есть, толкается и падает туда, куда тебе нужно. Вон с этого начнем. С этого? Да. Петр, вот где-то вот так вот направление берешь, все, отсюда встал, запилил. Ну, в целом нормально. Сейчас вон эту можно свалить, а эту можно свалить. Я по локтям слышал. Республики Коми. Давай, давай, нормально. Только разгоняться начинаем. Уже тепло стало. Тепло стало. Тут сзади как эта жопа раз 7 сзади сырая. Давай ты пластили. Давай. Снимай. Нелегкая эта работа. Вот мы сейчас несколько елок свалили. Пока одна бригада заправляет бензобак, подтачивает цепь. Вторая пилит сучки. Спиливает. Пойдем посмотрим.
Давай. Давай, давай, какие? А? Какие? Вон, вон, вон. Туда, сюда, сюда, туда. Давай, пошли. Пошли. Давай, давай, пили. Я сейчас потолкаю. Да, ноги, да. Ноги отбивают. А? Здесь легко. Только ноги отбивают. А и ноги, спина все встает. Покажите. Вот это-то? Да. Эта спина очень сильно изнашивается. Это? А, давай. Он, который рядом. Ничего, ты еще на пилораме попилить успеешь. Так что это, все. Не расслабляемся. Давай я. Куда? Куда? Все? Вот и весь лес валил. Все, я домой. Пойдем чаю попьем. Пойдем. С вареньем, без сахара. Время уже 12 часов. Вот и сказочки конец. Слушал, молодец. Идем пить чай с вареньем малиновым. Джунгли. А погрузка в лесовоз уже не хлыстами же? Под размер?
Вот так, вот,